Дорогие братья и сестры, дорогая церковь, я рад приветствовать сегодняшний утр утренний день у вас в этом месте, в Доме молитвы, чтобы славить имя нашего Господа. И сегодня особенный день, почему? Потому что я думаю, что все верующие, все дети Божьи славят Господа каждый день, благословляют Его за Его благодеяние. Но сегодня особенный день, потому что это день для Господа. И мы хотим прийти в дом молитвы, чтобы особенно прославить нашего Господа. И хотелось поделиться таким местом Писания, которое пришло на сердце. Это Псалом 135. «Славьте Господа, ибо Он благ, ибо во век милость Его. Славьте Бога богов, ибо во век милость Его. Славьте Господа господствующих, ибо во век милость Его. Того, который один творит чудеса великие, ибо во век милость Его. Который сотворил небеса премудро, ибо во век милость Его. Утвердил землю на водах, ибо во век милость Его. Сотворил светило великие, ибо во век милость Его. Солнце для управления днем, ибо во век милость Его луну и звезды для управления ночью, ибо во век милость его. Поразил Египет в первенцах его, ибо во век милость его. И вывел Израиля из среды его, ибо во век милость его. Рукою крепкою мышцею простертою, ибо во век милость его. Разделил Черное море, ибо во век милость его. И провел Израиля посреди его, ибо во век милость его и не фараона и войско его в море черное, ибо вовек милость его. Провел народ свой через пустыню, ибо вовек милость его. Поразил царей великих, ибо вовек милость его. И убил царей сильных, ибо вовек милость его. Сигона царя Морейского, ибо вовек милость его. И Ога царя Васанского, ибо вовек милость его. И отдал землю их в наследие, ибо вовек милость его» в наследие Израилю рабу своему, ибо во век милость его, вспомнил нас в уничижении нашем, ибо во век милость его, в унижении нашем, ибо во век милость его, и избавил нас от врагов наших, ибо во век милость его, дает пищу всякой плоти, ибо во век милость его, славьте Бога небес, ибо во век милость его. Здесь говорится о милости Божией. И нам очень важно в нашей жизни вспоминать об этом, что милость Божия каждый день посылает, посылается нам во всем. Если мы посмотрим на нашу жизнь и углубимся в Писание в нашу жизнь, то мы увидим, что к нам проявляется милость в каждой минуте, в каждой секунде. Потому что если мы иногда посмотрим и критически подойдем к своим поступкам и к своей жизни, то все равно даже в самых каких-то маленьких ситуациях иногда мы бываем, поступаем неправильно, иногда мы подчиняемся своей плоти, иногда где-то что-то неправильно в нашей жизни, если мы только хоть на секунду забываем о нашем Господе и предаемся нашим каким-то плотским желаниям, помышлениям или еще чему-то. Но милость в том, что Господь не карает нас за каждую секунду, за каждую минуту, но посылает все необходимое, иногда не, даже не по нашим заслугам, не по нашим каким-то правильным поступкам, но по своей великой милости. Иногда милость его проявляется даже и в том, вроде бы как бы и не в благе, иногда в трудных моментах каких-то нашей жизни, когда приходят какие-то трудные ситуации, болезни или еще какие-то переживания, то мы все равно в этом можем увидеть милость Божию. И если мы глубже вникнем и поразмыслим над этим, то найдем всегда ответы, почему случилось с нами что-то? Может быть, что-то нужно пересмотреть в нашей жизни, остановиться и вспомнить о любви и милости нашего Господа. Здесь мы прочитали, что царь Давид в этом псалме напоминает и вспоминает, как Господь милостив к народу своему. Если, если вникнуть. Если вникнуть и прочитать все Писание, ничего особенного не было, и не был бы этот народ особенный. Но особенность его в том, что его выбрал Господь по своей великой милости, и вел его, и ведет его по этой жизни, и учит его. Когда не послушание, то Господь его наказывает, и в этом проявляется милость его. Здесь мы читаем, что о том о, о той истории о том о том реальном событии, но для как бы сейчас оно как история, ибо оно было давно, как они э, были спасены из этого египетского рабства и что Господь проявил свою милость и вывел, как как по-человечески им, как вроде бы было удобно здесь жить и уже все настроено, но это было рабство, а народ Божий не может быть жить в рабстве. поэтому Господь вывел его из рабства, чтобы этот народ не был ни в каком рабстве. И, и тяжело было этому народу может быть выходить и принимать это все верою в своей жизни. И поэтому многие не вошли в ту обетованную землю, но все равно народ Божий вошел в эту обетованную землю, потому что Господь пообещал, и в этом милость его. И водя по этой пустыне, вместо того, чтобы пройти быстро, они ходили долго. И в этом милость его в том, что они долго ходили, чтобы та, то неверие, которое произошло в, в этом народе, чтобы оно ушло, чтобы полностью этот народ доверял Господу. И Господь Водил этот народ по этой пустыне для того, чтобы ихня вера укрепилась. Эти, эти были ситуации всякие в, в этой пустыне, где Господь посылал свою милость и свое спасение, и свое исцеление, и народ укреплялся верой. Также великая милость от нашего Господа в том, что Он послал Сына Своего, и что Он совершил спасение на кресте. И теперь мы имеем тоже милость быть и называться народом Божиим. И какая великая и глубокая любовь проявляется в Его милости в нашей жизни. Если мы глубже и глубже вникнем, то мы увидим, какая непостижимая глубина Его любви, что, и, что нам нужно только верить, что Его любовь не перестает, и что Его любовь вечная, и что. Мы можем всегда в любых трудных ситуациях, проблемах и нуждах приходить к Нему, и Он всегда нам поможет. При... Что бы ни случилось, что бы ни не получилось в нашей жизни, все равно Господь, Он много милостив, всепрощающий, и только нужно нам приходить к Нему во всех ситуациях и доверять Ему все целой полностью, а не скрывать от Него какие-то свои поступки. Может быть, пытаться как-то оправдать их в своей жизни, как-то укрыть, оправдать. Если мы будем укрывать и оправдывать свои поступки, это только будет уводить нас в сторону от Господа. Если мы будем честно признаваться пред Господом, то Его милость, Его благодать покроет все наши проступки, и наши отношения могут наладиться. псалмопец Давид. Почему он говорил об этом? потому что он знал себя, он знал свои поступки, он знал, что он человек. И как милость его Божия проявлялась к нему в его жизни, и как он вел его, и как он доверял Господу, и когда он доверял, Господь выводил его из этих ситуаций. И здесь говорится, что нужно нам славить нашего Господа во все дни жизни нашей, потому что милость его вечная мы так читаем в Писании, что милость Господа вечная и благо наше в том, чтобы нам доверять Господу, полагаться во всем на Него всегда и всегда принимать Его милость и любовь, чтобы благоставлять нашего Господа. Дорогие братья и сестры, давайте всегда в нашей жизни помнить о нашем Господе, о Его милости в каждой минуте, в каждом в дожде, в каждом солнце, в каждом луче солнца и во всем в дыхании. Давайте будем прославлять нашего Господа во всем за Его великую милость и любовь. Аминь. Помолимся.